Благословен Бог наш, всегда, ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Thank you.
Паки, паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Ты будешь Царь мира и Спас душ наших, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Земного сущий естество, яви тебе все твари Создатель, благоплодное во доброту души твоей, о провиди приблажение Николае, научи всех вопить и тебе сице. Твоих мир излияние Богомудрие, просвещаемся душами и телесы, дивного тя мироточца живоносно Николы разумеющие, чудесы бояку водами, благодатию Божию изливающимися,
напояешь верно вопиющих Богу. Аллилуйя! Поборники исповедания православные веры, равно бо Отцу Сына исповедал еси, сопресносущно и сопрестольно, аре же безумного обличил еси, сего ради вернее научишася воспевать и тебе. Радуйся, доброте, тебе, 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 тебе,
Великое недоумение смущает мигу, как удостойно есть петь и чудеса Твоя, блаженне Николае, никто же бо может я исчести, аще бы многие языки имел и глаголы те восхотел, но мы дивно Богу в Тебе прославляющемуся дерзаем воспевать и аллилуйя. Слышаша богомудрый Николае, ближние, дальние величие чудес твоих, яко по воздуху легкими, благодатными крылами навыклиси, сущих бедах предваряти, скоро тех избавляя всех, вопиющих тебе таковая. Богатечная звезда явился Иси, наставляя по морю плавающих люте, им же смерть предстояши вскоре иногда, аще не бы ты предстал Иси, призывающим тебя в помощь, чудотворче святый Николае, уже бо не стыдно бесом летающим, и погрузите корабли ходящим запретив, однал Иси их, верные же научил Иси, спасающему Тобою Богу взывать и аллилуйя. Роковицы, на брак скверный нищеты ради уготованная, великое Твое к нищи милосердие, преблаженнее очи Николае, егда старцу родителю их, ночи узельцы три злата таяся подал еси, самого сочерни избавляя от падения греховного, того ради слышишь от всех сице.
поведает мир весь тебе приблажение Николае, скорого в бедах заступника, яко многожды воедино в чесе, по земли путешествующим и по морю плавающим, предваряя пособствуешь, купно всех козлых сохраняя, вопиющих Богу аллилуйя. Сиял еси свет животный, избавление нося воевода, неправедную смерть приятие мущим, тебе, добрый пастырю Николае, призывающим. Егда вскоре явся во сне цареви, устрашил еси его, сиже неврежденных отпустите, повелел еси, сего ради с ними купно, и мы благодарственно вопием ти. Хотя богохульное еретическое отгнать и злосмрадие, мира воистину благовонное таинственное явился еси Николае, люди мирейские посы, весь мир своим благодатным миром исполнил еси, и от нас оба богомерзкие греховные злосмрадие отжени, да благоприятну Богу вопием, аллилуйя. Чего спасительного разумеем, Отче святый Николае, бурю всех лютых, разгоняющего направлением своим, тишину же божественную приносящего, вопиющим таковая. Я устаю.
Странные чудо являются, притекающие к тебе, блаженне Николае, священная твоя церковь, в ней во и малое моление приносящее, велик недугов приемлем исцеление, аще токмо по Бозе упование на тя возложим, верно вопиюще аллилуйя. Весись и все поистину помощник, богоносе Николае, и собрались и в купе вся прибегающая к тебе, яко освободитель, питатель и врач, скоры всем земным, на похвалу всех воздвизая вопите к тебе сице. Всякие утоли болезни, великий наш заступниче Николае, растворяя благодатное врачевание, услаждающая души наша, сердца же веселящая, всех усердно к помощи Твоей притекающих, Богу же вопиющих, аллилуйя. Посрамленные, богомудрый отче Николае, Ария Богульника, разделяющая божество, и Савелия, смешающая святую Троицу припрел, нас же во православии укрепил еси, всего ради вопием тисице. Thank you.
спасти хотя душу, плод твою духови покорилась и воистину, Отче наш Николае, молчальми бо прежде бореньми с помыслы, деянию богомыслие приложилось и, богомыслием же разум совершенстя жалеси, им же дерзновенно с Богом и ангелы беседовались и, всегда вопия «Аллилуйя». Стенаеси похваляющим при блаженни чудеса Твоя, и всем к заступлению Твоему прибегающим, тем же и нас в добродетели убогих, от нищеты напасти недугов и нужд различных освобождай, вопиющих Ти с любовью таковая. Светозарную лучу вам рацы жития сущим неугасимую, видим тебя Богом избранни очи Николае, с невещественными бо ангельскими светы, беседуешь о несозданном троическом свете, верных же души просвещаешь и вопиющих ти таковая. Пламени чести.
Благодать данную тебе от Бога сведущий, радующийся твою память празднуем подолгу, преславный Отче Николае, и к чудному заступлению твоему вседушно притекаем, преславны же твоих деяний, яко песка морского и множество звездного исчести немогуще, недоумением объяти бывше, вопием Богу аллилуйя. Поющий твоя чудеса, восхваляем тебя всехвальне Николае, в тебе, бо Бог Троицы, прославляем и дивно прославися, но аще по премногу составленная от души, псалмы, песни приносим ти чудотворче святы, ничто же творим равно дарованию чудес твоих, им же удивляющийся вопием тебе таковая. Пресвятый и пречудный Отче Николае, утешение все скорбящие, нынешнее наше прими приношение, и от гиены избавитесь нам, Господу, моли, богоприятным Твоим ходатайством, да собою воспеваем аллилуйя. Пресвятый и пречудный Отче Николае, утешение все скорбящих, нынешнее наше прими приношение, и от гиены избавитесь нам, Господу, моли, богоприятным Твоим ходатайством, да с Тобою воспеваем, аллилуйя.
образом земного существом. Яви тебе все, твари создатель, благоплодное во доброту души твоей я провиди приблажение Николае, научи всех вопить и тебе сице. Дыхание да хвалит Господа.
Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его в утвержении силы Его. И
Вещи молимся о великом господине Отце нашем, святейшем патриархе Алексии и в экзархе его господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Филарете и о всей во Христе брати наши. Храними стране нашей, властях и воинстве ее, да тихо и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении и оставлении грехов рабов Божиих, братьев святого храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, о еже услышите Господу Богу глас моления нас грешных, и помиловать нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услышаны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли, сущих в море далече, и милостив, милостив, будьте владыко грехах наших, и помилуйны. Милостив Бое человека, любит Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О Святителю Николаю, во умилении душ и сердец наших помолимся. Теплый наш заступниче, и везде в скорби скорый помощниче, помози мне грешному и унылому в настоящем житии, умолит Господа Бога, даровать ими оставление всех моих грехов, велико согреших от юности моей, во всем житии моем, делом, словом, помышлением и всеми моими чувствами, и во исходе души моей, помози мне окаянному, умоли Господа Бога все твари Содетеля, избавите меня от воздушных мытарств и вечного мучения, да всегда прославляю Отца и Сына и Святого Духа, и Твое милостивное предстательство, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Святителя Николая, архиепископа, мирликийских чудотворца и всех святых.